Здравствуйте. О, это что, Британ? Вау. Да. Ла сорпресса гран ты. Ну это... Большой сюрприз. Что что? Большой сюрприз для меня. Британия и русский говорит. Ну, я не совсем русский. Точнее, я не русский, но... Хорошо, у вас хорошо получается speaking Russian. Понятно. Perfect. Perfectly speaking Russian. Perfectly. Пон... Слушай, красивый уголок оформлен. Это лестница на второй этаж, да? Э, третий. На третий. Угу. Это частный дом, да? Да. Three stores living, да? Building. Да. В три уровня. В три уровня, ты. Это твой богатый можно на ты? На ты. You? Да, можно. In English you. In Russian вы, ты, вы you, that's it. Это Ясно. несущественно. Почему говоришь по-русски? Откуда? Я из Киева. Так. Да, родом с Киева. А, понял. Понял. Ясно. Давно вы в Британии? Да, я гражданин Великобритании. Угу. Понятно. Uh, Все нормально, работа. Что там, семья? Ну, не, семья не очень. Сами понимаете, мать в Украине, родители в Украине, а. братья, не, не, не сестры. Передачи не захотел. Почему? Они приезжали. Нет, жить, жить, чтобы не хотят, не хотят? И, ну, они приезжали, когда Киевская область, северная часть Киевской области была оккупирована. Когда украинские войска выдавили из Киевской области, большинство вернулось. Даже моя мать. Ясно. Uh, yes. Жаль, да? Ну, О, очень. смотря как. Дело в том, что в таком возрасте человеку очень сложно привыкнуть к новому языку. Я, я ну. не про то. Это однозначно. У меня у меня дочь в Америке живет. Она меня зовет, я упираюсь, я не хочу. Я... Мне здесь лучше. Я здесь привык. Мне здесь лучше. У меня у меня работа. Я моряк. Я на судне. Нормальная работа. Я капитаном. Не так много работает, денег, нормально. Капитан дальнего плавания, как бы сказать, да? Си, sí, сеньор. А из какого порта вы ходите в основном? Ну вот, видишь, у меня 68, да. Меня уже не берут под флаг, под британский стандарт, скажем так, да. Uh -huh. Судо судоходство, да. Вот. И я работаю в таботажном. Компания, которая обслуживает капотажные перевозки. Российский флаг. Российский Дальний Восток. У нас между Владивостоком и Магаданом, с Владивостоком и Копчаткой линии. Да? Вот мы ходим туда. А и что выходят... возите? О, все. Магадан, видишь, еще пока не построили железную дорогу из Якутска в Магадан. Да. У нас железная дорога только до Якутска. Так. В тундре там нет железной дороги. Это американцы смогли на Аляску построить ветку, а мы еще нет. У нас ветка в Уркута, там, знаешь, там Мурманск, это тоже полярный круг, да, заполярный да. круг. Вот, а вот мы не успели, поэтому все грузы идут морем. То есть вы находитесь в Магадане или во Владивостоке? Да, мы пришли в Магадан и угружаемся. здесь кругом снег, холодно. А то есть вы сейчас в гостинице или у себя в каюте? Я на судне, видите, он иллюминатор, да? Это судно. А, как да, точно. Такой, да. Угу. Понятно. Могу даже картинку показать, если есть желание посмотреть. Да, покажи. Что там у нас такое? Вот мы сейчас выгрузили палубный груз. Там много техники выгрузили, да? Ага. И сейчас контейнера там стоят. Понятно. Вот, а там Магадан. Ну, снег. Короче, сегодня сметали. Выходили экипажем и сметали снег. и очень много. Понятно. У нас уже темно, у нас, видите. 11 pm Ага. Ну да. Классная вещь. Классная вещь, интернет, да? Раз и в путешествии в Магадан сгонял. Ну да, если Тут... считать так, виртуально. Здорово, да? Да. Скажи мне, брат, как так получилось? Что именно? Между нами. Ну, я думаю, это я должен как бы россиян спрашивать, а не... Потому а что вы же напали, не Украина напала а на Россию. Это resulted in, да? Вы же стремились, начиная, по-моему, с 90-х годов, вы уже стремились да к что этому ты? всему. К чему? И вас говорит, ну, дразнить северного медведя, дразнить, дразнить, дразнить. Нет? Каким образом? Ты, а ты знаешь, вот я сейчас разговаривал, мужик, вернее, не разговаривал, а смотрел YouTube, да, мужик э, бал, Прибалт? Да. У него брат, значит, служил в Украине, да? Да. Ну, я хочу, я служу на Украине, потому что меня так учили, я старый, меня так учили все. Значит, служил, и когда в 90-х годов начались Украина и Россия, да, образовалось новое государство Украина, из Союзной Республики, да, и вооруженные силы СССР начали делиться, да? да, и там, значит, вызывали офицера, да, просили писать заявление, выбирать, куда ты хочешь, с кем ты хочешь быть с Украиной, да, да, -да. вооруженных сил Украины, либо вооруженных силах России. Все логично, правильно? Да. И те, кто выбирал Украину, им давали еще бумагу. А видишь, что он согласен будет воевать против России? Был такой пункт в анкете, в бумаге, представляешь? Ага, даже да, так... Задумывалась. А, так а вы знаете почему? Почему? Потому что политики московские тогда выступали с угрозами по отношению к Украине. Серьезно? Да, есть факты, посмотрите новостные ленты, э, времен распада Советского Союза, э, там год или два прошел, и даже вы можете найти в Комсомольской правде, в аргументах и фактах, ваши политические вот деятели. А как это сформулировать? Что, что, что? Мне просто интересно. Высказывание политиков о чем? Э, угроза российских политикам в отношении... Э, Укра... Украины после распада Советского Союза. Я посмотрю, будет время. Да, конечно, посмотрю. Я сейчас имена не помню, но это в новостных лентах. Комсомольская правда. Аргументы и факты в то время очень были популярны. И они Я как бы. Смотри, все было, все основывалось после 90-го года на том, что статус Украины нейтральный. Э, да. Но Россия это первая захотела пойти в НАТО. Мы же не возмущались. Украина Когда? же не возмущалась. Когда? Когда? Так вы можете посмотреть? Почему? У вас даже. Каким? Вот скажи мне, каким образом Россия может войти в НАТО? Каким образом? Не, ну сейчас-то понятно, но от с того, с что НАТО, Путин поменялся. создавалось. Противоес. Это доктрина НАТО. Враг это Россия. Нет, так я докрина... понимаю, но. Э -э из-за этого-то и не взяли Россию, но Путин-то хотел в НАТО. Это факт, Путин? который не надо Понимаете, доказывать. У вы, вас вы, даже что, база была за... военная в НАТО. О. О, где, где, что за база? Военная НАТО база. Э -э... Какая база, где? Сейчас я вам скажу, чтобы не было... Вы быть... имеете в виду аэропорт Ульяновск, аэропорт Подсока? Да, да, конечно. Перевалочный пункт ну, был же. За... Ну, смотрите, значит, это было, НАТО в это время пришла в, Таджи, в, в Афганистан, правильно? В те годы. Ну, получается, союз вышел. НАТО было в Афганистане, американцы были в Афганистане. Это да. не НАТО, это американцы были в Афганистане. Потом они позорно сбежали оттуда лет пять назад, да? Ну, не совсем позорно, там, но ушли. Они там бились, вроде как контролировали талибов, да? Да. Правильно? Да. Да? А для России что важно? Чтобы вот пусть хер с ним, Америка там с ними возится, и чтобы они только не пошли в Таджикистан, на нашу сторону, да? Узбекистан, Туркмени, вот эти талибы, да? Они же представляли угрозу России, рубежам. Так подождите, Таджикистан, Узбекистан это уже не Российская Федерация? Значит, если, как, как ты думаешь, значит, э, Узбекистан, я Таджикистан, нет, Узбекистан... Казахстан, это все ОДКБ, у нас союз военный с ними, понимаешь? Да. Это, типа НАТО, азиатского НАТО, понимаешь? И до сих пор э, московская застава в, в Душанбе в Таджикистане держит границу, охраняет по согласованию с Таджикими. понимаешь? Ну. Все еще, Стил, все еще там. И Путину было выгодно, что? Ради Бога, пускай американцы туда лезут, пускай они контролируют. У нас не получилось, да? С Афганистаном у нас не получилось. Мы ушли. С Советского сначала Союза. Нас... Да, Советский Союз. Сначала да. правитель просил, да, мы пришли, да, потом мы ушли. Англичане были сначала там, потом ушли. Потом мы пришли, ушли. Потом туда пришли американцы. И Путин сказал, ребята, вот вам аэропорт подскока, это не база, это просто, б, место, да, где самолеты садились, взрывались и летели. Понимаешь? Ради Бога, контролируйте там, чтобы они к нам не лезли. Потому что это опасность. Понимаешь? Ага. Это... А так подождите, сферисты, мы, мы сейчас говорим о том, что Путин хотел вступить в НАТО. Это не было при стремлении вступить в НАТО, потому что это абракадабра, понимаешь? Под, НАТО, подождите, и я и не говорю не об, о, о, о перевалочном пункте. Я говорю о самом факте, что это исторический факт. Российская Федерация хотела вступить в НАТО, но Украина этому не мешала. А из-за того, что вас не захотели взять, это одно дело. Вы понимаете это, Лена? Нас. Ну, ты вот можешь себе представить. Вот, ну, вот эту абру кадабру ты можешь представить? Вот что такое для России быть с НАТО? Это значит свое вооружение нахер, самолеты, все стандарты военные, все, блядь, нахер. И устанавливать стандарты НАТО, правильно? Это, это безумно, безумно дорого. Раз. Да. Во-вторых, это ты полностью лишаешься независимости. Полностью. Ты... НАТО это э, Макдональдс, да? Он создан для того, чтобы американское оружие продавалось, блядь, всем. Насильно. Ага. То есть получается, что э, оружие, которое сейчас прибывает в Украину от союзников, это насильно заставили Украину брать это оружие? Ну я там с Украиной я не знаю. Мы сейчас говорим про Россию. По -по Потом мы присоединимся к Украине. Мы не, вы России, говорите, да? что Нет. оружие, которое предлагает НАТО странам, да? Оно насильно предлагается. То есть получается, что и в Украине та же ситуация или что? Слушай, сейчас Трамп НАТО поставит раком, да, и заставит платить за это оружие, за защиту, за оружие еще больше. Понимаешь? Согласен, да, что это не бесплатно. Оружие идет, это не бесплатно. Нет, так это платить. просто Америка выполняет Будапештский меморандум и все. Ну ясно, молодой человек. Все ясно. Бесполезно. Почему? Бесполезно да, потому что. Ну вы, вы смотрите, смотрите, Россия, Россия дала, песты, дала. Что такое меморандум гаран. и что такое договор? Договор подписями стран и обязанность выполнения. А меморандум это констатация, понимаешь, фактов, это не договор. Он. За собой не тянет юридическое. Никакой тянет. ответственности, да? Не Это помнить. А то вряд. есть ядерное оружие забрали просто так, без дачи каких-либо гарантий. Ядерное оружие, кнопки управления были в Москве. Для, ами... для Украины ядерное оружие это бесполезное, очень дорогое блядь, безделушка, которым они не могут воспользоваться. Потому что управление ими было в центре. Это советское ядерное оружие. И американцам, а... они понимали, что у, украинцы его нахуй продадут или взорвут или, блядь, все, что будет нахер. Американцы настояли в том, чтобы Украина передала это ядерное оружие России. Это легче уже пройти. Со всех стран собрали... Так, да? подождите, Украина отдала только... оружие Российской Федерации. Российская Федерация вы... выступила гарантом безопасности Украины и напала на нее. Слушай, безопасность Украины, да, подразумевала то, что Украина уже все, не блоковая, не ядерная, да, она несчастная, теплая, пушистая, да, беленькая, пушистая, теплая, все, отлично, хорошая Украина. Но с 2014 -го года Украина дала свою территорию врагам, нашим врагам, НАТО. Какую Отдала территорию? Свою территорию. Что именно? В свои порты приходили каждый год учения Сибриз, да, или какие там учения, учения с НАТО. Так, подождите, и, у вас с и... китайцами проходят учения, мы что против, Украина не против Мы У Китая нет доктрины, блин, понимаешь, уничтожить блять, НАТО пока. Пока нет. А у НАТО есть докрина, доктрина уничтожить Россию. А в каком пункте? И Украина. В вот каком пункте страна, я хочу а почитать? У НАТО доктрина что? уничтожить Российскую Федерацию. В каком пункте? Это, это ее цель. Так в каком, каком, НАТО каком пункте? Россия. Если бы этого не было, у НАТО был враг Советский Союз. Советского Союза не стало, Варшавского договора не стало, и НАТО бы должно было не стать. Все. End of story. Так Но... э, Подождите, Советского Союза нету. Забудьте, его уже 30, больше 30 лет нету. Так. Ну, так э -э -э -э, НАТО создавалось против Советского Союза. Да, и где союз в доктрине а написано НАТО, что НАТО, д -д доктрина НАТО уничтожит Российскую Федерацию. Объясните мне, какой пункт? Доктрина НАТО против да. СССР. Это его враг. Мы были. Варшевский договор и НАТО были вот так вот, между между, да? Стояли. Да. Стенка на стенку. Варшавский договор нет, исчез. А НАТО должно было тоже исчезнуть. Но оно пошло дальше. Почему? Ну, потому что это свободная организация, кто желает туда и вступает. Ясно. Ну, все ясно. Ну как ясно? Смотрите, вы зашли в Украину, Российская Федерация, убивает людей, стирает с лица земли. Я, я, ты города. Выходишь. На... Выходишь на круги. Почему это сделано? Так я вас хочу спросить, вынудили, я к чему веду? Вынудили, Если НАТО проблема. Вынудили. Извините, мы Что? говорим в унисон. Давайте кто-то один. Если НАТО проблема, так нападите на Финляндию. В чем проблема? Понимаешь, Финляндия много-много-много лет была вне блоковой. И она получала плюшки от Советского Союза. От Запада ей жилось очень хорошо. Это была очень развитая экономика в западном мире, Финляндия, да? Да. Из-за торговли с Россией, из-за технологии Запада, она была очень и очень мощная. Несмотря на то, что там было 5 миллионов населения. Ну, сейчас, я, я вас понимаю, ну, это, э, что это, вы хотите этим сейчас. сказать? Почему вы, сейчас, если проблема в НАТО, я, нападите на Аляску, я, нападите я на Финляндию. Какие проблемы? Я не закончил. Давайте. Я не да, давайте, да. Она была вне блоковой. Да. Сейчас ситуация изменилась. Она стала блоковой. Она примкнула к нашему врагу. это ее следующая очередь Финляндия, наверное, может быть даже. Я думаю. То есть вы думаете, если Россия вытянет войну с Украиной, то следующая будет Финляндия? Украину надо было, чтобы она стала не блоковой. Это однозначно. Трамп согласен с этим. Трамп с этим согласен. Ну, ну. Так какое, в нет, какое будущее быть, вы видите быть. в этой войне? Что? Что вы видите финал в это, ну какой финал этой войны? Какой вы финал видите? Ну, какой финал? Финал далек. Ну хорошо. Сколько лет по вашему мнению еще эта война будет? не знаю, не, не знаю. недолго. Я так думаю, недолго. То есть вы думаете, вы согласны с тем мнением, что Трамп закончит эту войну? Ее надо уже закончить, пора уже закончить, конечно. А по вашему ну, личному, по вашему личному мнению, кто виноват в этой войне? Украина или Россия? Начала ее Украина. А каким образом? Она не соблюдала парижские, минские соглашения. Ага. А почему составлялись Минские соглашения? А Маргарет Тэйчер, это самое, э, этот самый Германия, как ее, я забыл уже эту тетку. Скажи, я забыл. А, а как КГБ, и... я понял. <свят> ну она завербована <свят> была КГБ. Вы что, ну, не скажи, знаете этот факт? Фамилия? Как ее фамилия, скажи. Ну, ты молодой, я-то старый, ты молодой, не помнишь. Сейчас. Ну, мы понимаем, о ком речь, ладно, да. я вспомню. Значит. Ну, э... я знаю, она как КГБ, это доказано, я знаю. Ну, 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 господи, а чем ты? Она что сказала? Что Минские соглашения выдуманы специально для того, чтобы отсрочить, да, дать Украине... Вооружение, подготовить ее к войне, понимаешь? И Украина готовилась. Ну, ну так не, ничего удивительного нету, если бы на вашу территорию зашли китайцы, и вы не могли дать отпор э, с помощью армии, которая находилась на Дальнем Востоке. Вы, может, тоже какие-то шанхайские договора заключили с Китаем, чтобы накопить оружие и перебросить войска? Тут ничего удивительного нету, тактический ход, вот и все. Это подлость, это не В чем подлость. подлость? В чем подлость? Это обман. Я думаю, подлость, это обман, подло, подло, подлость, в том, что вы оккупировали Крым, зашли в Донбасс, и, и это даже хуже подлости. Это называется агрессия, оккупация своего соседа. Вы же немцы, немцев, Гитлеровскую Германию кем считаете? Исторически Слушай, у кто? Лозунг, у тебя заученные лозунги. Вот вам. Да не, давайте, сказали, давайте без лозунгов. Давайте по а? логике. Давайте по логике. Кто напал на Советский Союз? Слушай, Крым. Не надо говорить про Крым. Крым полито русской кровью. Русские цари отбивались от этих кочевников, от Османской империи. Россия, Русь, Россия, понимаешь? Откуда взялась Украина, блядь? Что это вообще за образование? Понимаешь, что это такое, блядь, Украина? Так, подождите, почему а как это... Совет... Владеть Крымом. Почему? А, Украина... а как это вы праздновали 300 лет, монеты ю юбилейные... Э У кого? Э и выдавали объединение России с Украиной. Ну, не было такого государства. Дедушка Ленин. А вы его памятники порушили. Вы что, серьезно? А нет, нет. Подождите, вы капитан дальнего плавания, у вас куча свободного времени. Сядьте, почитайте. Ясно. Слабенький, якийсь капитан дальнего плавания.